воды остался лишь глоток в пробитой пулей фляге. Уже под утро он залег за бомшелым пнем во враге. Кипела ярость в голове, и воля к жизни тверже стали, но к окровавленной траве бессильно руки прилипали. Он обнял землю, землю-мать, свою, любимую, родную. В бою не страшно умирать, имея родину такую. Под буйство стали и свинца, отбив окоп свой контратаки, нашли товарищи бойца за бомшелым пнем во враге. Боец недвижим был, но вдруг всем показалось на мгновение, что вместе с ними мертвый друг готов, как прежде, в наступление. Он в обескровленных руках держал в винтовке ствол и ложе. Не мог он мирно спать, пока не будет немец уничтожен.